Слышите, стучат на крыше. Это последние штрихи по соединению медной ленты, крыши. Но есть одна просьба и одна проблема. Вот этот участок, на котором сейчас заканчивают ложить медный кров, нужно покрыть ватой, пенопластом. И вот сейчас мне написали, что надо 1500 метров квадратов ваты. Нужно пенопласта 1200 метров квадратных и плюс 600 метров квадратных. Еще нужно пены 2 ящика. Я сейчас жду информацию, сколько это будет денег стоить, но в любом случае это будет недешево, потому что объемы, как говорится. И только что я поговорил с кровельщиками, спросить, сколько будет сюда, в это место, где прилетела ракета, надо будет нам меди, это 200 метров квадратных тонна, это 600 тысяч гривен. И я думаю, а что мы будем тянуть, если мы можем потихонечку собирать, и если нам собирается сумма, оплатить ее, пускай медь приезжает и стоит ждет. Почему? Потому что стенки, друзья мои, поднимаются очень быстро. Слава богу, уже вот задняя 4 метра, ближняя около 3 метров. Я думаю, через месяц уже поднимется и будут ставить каркас. А тут у нас хлоп, может дядя Саша еще поможет с таким же прекрасным лесом, как он помог, там все равно немного. И медь будет готова и сразу приступит и накроет. И мы сможем уже закрыться, не будет лететь пыль, не будут залетать птицы, которые здесь вон гадят. И мне просят голуби, их там очень много, и по-другому никак. И нужно спешить. Поэтому обращаюсь к вам перед Пасхой, уважаемые зрители Жизнерадостного канала, братья и сестры, на пасхальную службу можно будет позвонить отцу Алексею, уже заказать на литургию, здравию, покаяние, все, что можно, чтобы мы заранее могли в субботу великую достать все частицы за всех. И как раз вся эта капелька по капельке жертва поможет нам и вату, пенопласт купить, и собирать уже на намет. И кто желает на кирпичи, тоже можете поучаствовать. Там еще нам надо много этих кирпичей. Поэтому оставляю видео, надеюсь на то, что Господь не оставит нас через вас. И мы потихонечку добьемся того, что мы закроем эту дырку ужасную и приступим уже к тому, чтобы приводить наш собор изнутри потихонечку в порядок. Всем хорошей страстной недели. Будем распинаться со страстьми и похотьми, плакать, рыдать о своих грехах, оставшиеся дни такие вот, чтобы очиститься и почувствовать Пасху очень душевно, спокойно и радостно.